Добрый день, уважаемые друзья. Александр Григорьевич, более 6 десятилетий назад, 19 апреля 1961 года, советский офицер Юрий Алексеевич Гагарин совершил первый в истории человечества полет в космос. И в память о его подвиге, об этом совершении, мы отмечаем День космонавтики. Каждый из нас испытывает сегодня особые чувства. Это неподдельная гордость за поколения, которые совершили грандиозный технологический прорыв. И одновременно вера в будущее, в нашу силу и последовательное развитие. В то, что мы обязательно добьемся всех поставленных целей, и уверен, что так и будет. От всей души поздравляю с праздником всех наших граждан, граждан России, граждан Беларуси, всех наших соотечественников, космонавтов и коллектив космодрома «Восточный», ветеранов и работников ракетно-космической отрасли. Хочу отдельно сказать самые теплые слова в адрес военнослужащих подразделений воздушно-космических сил России, космос, военно-воздушные космические силы. Все это очень тесно связано между собой. И мы знаем, что сегодня наши офицеры участвуют в специальной военной операции на Донбассе, на Украине, оказывают помощь народным республикам Донбасса, действуют мужественно, грамотно, эффективно и результативно применяют самые современные виды вооружений с уникальными, не имеющими аналогов характеристиками. В основе наших достижений и в решении оборонных задач и в развитии технологий мирного космоса, открытие и разработки величайших мыслителей человечества, наших соотечественников, Циолковского, Королева, Глушко, Челомея, других наших выдающихся ученых и конструкторов. Беспримерный труд коллективов со всего Советского Союза, наших инженеров, рабочих. Они в полном смысле слова работали на страну, сражались за свою родину на заводах и в КБ и победили в упорной, жесточайшей гонке за лидерство в космосе. Первыми создали искусственный спутник Земли, пилотируемый корабль, космическую станцию, осуществили автономные миссии для изучения Луны и Марса. Именно отечественный космический аппарат впервые опустился на раскаленную поверхность Венеры. Такое техническое решение, как и многие другие технологии в ракетно-космической сфере, до сих пор не смогло разработать ни одно государство в мире. Поколение создателей отечественной ракетно-космической программы оставило нам не только колоссальный технологический задел, но и те ценности, на которые мы равняемся и сегодня. Те примеры товарищества, в хорошем смысле слова дерзости, воли, смелости, которые и сегодня нас объединяют и вдохновляют. Наказом нам служит стремление наших предков идти вперед, несмотря на любые трудности и какие-то попытки помешать нам в этом движении извне. Будем обязательно последовательно и настойчиво осуществлять все намеченные планы. Продолжим создание транспортного корабля нового поколения и технологий ядерной космической энергетики, где у нас, безусловно, есть задел очень хороший и абсолютно ясные преимущества. Возобновим лунную программу. Речь о запуске с космодрома «Восточный» автоматического аппарата космического роботизированного комплекса «Луна-25». Хотел бы подчеркнуть, нам нужно успешно ответить на вызовы в освоении космоса, чтобы здесь, на Земле, эффективнее решать национальные задачи развития, укреплять нашу безопасность и технологический суверенитет, создавать передовые разработки в области робототехники и микроэлектроники, экологии, медицины, новой энергетики, а также навигации и связи. Так, для дальнейшего внедрения цифровых сервисов во всех отраслях экономики, в госуправлении, в образовании, здравоохранении, в повседневной жизни людей необходимо на новом уровне задействовать возможности космических информационных технологий. Для этого
в рамках программы «Сфера» намерены существенно расширить количественный и качественный потенциал нашей спутниковой группировки. Что касается дистанционного зондирования Земли, то начат крупный проект по производству и запуску специальных космических аппаратов. Объединили для этого научно-промышленный потенциал России и ведущих предприятий Белоруссии, которые всегда славились еще с советских времен своими компетенциями в производстве высокоточного оборудования сложнейших оптоэлектронных и радиотехнических систем. Еще одним важным знаковым направлением нашего взаимодействия станет совместное формирование инфраструктуры, которая гарантирует союзному государству независимый выход в космос. Уже в самое ближайшее время рабочие и специалисты, компании и предприятия Беларуси получат возможность участвовать в развитии города Циолковский и космодрома Восточный. Существующие изменения в российском законодательстве уже одобрены Государственной Думой, и в самое ближайшее время должно состояться решение Совета Федерации. Разумеется, новый закон будет подписан и мной. Еще одно решение, о котором хотел бы сказать особо. Прошу Роскосмос обеспечить необходимую подготовку и полет на российском космическом корабле представителей Беларуси. Мы говорили об этом с Александром Григорьевичем уже давно. Уверен, что это станет новой важной вехой нашего сотрудничества в освоении и изучении космоса. Дорогие друзья, космонавт, без всякого преувеличения, одна из самых героических профессий. Потому что каждый полет в космос – это всегда подвиг первопроходца, преодоление неизвестного, работа на пределе человеческих возможностей, решение сложнейших исследовательских и инженерных задач. И люди, которые демонстрируют личное мужество, силу духа, смелость, высочайшую квалификацию, успешно выполняют бесценную для страны миссию. И они, конечно, заслуживают самых высоких наград Родины. С удовольствием вручу сегодня эти награды нашим космонавтам. Тем более, что мы долго, что называется, ждали момента, чтобы провести эту церемонию в максимально торжественной праздничной обстановке. Звание Героя Российской Федерации и почетное звание летчик-космонавт Российской Федерации, присвоенное Сергею Валерьевичу Прокопьеву. В ходе своей первой космической экспедиции он совершил 2 выхода в открытый космос. В том числе провел сложнейшее обследование внешней поверхности корабля, которое, несомненно, войдет в историю мировой космонавтики. Я так понимаю, что там даже креплений не было соответствующих, да, как это все было сделано, это, конечно, отдельная история. Сразу по 3 длительных орбитальных полета за плечами Александра Александровича Скворцова, а также Олега Ивановича Скрипочки. Своим честным служением, ответственным служением Родине они внесли значимый вклад в обеспечение роли России в области пилотируемой космонавтики, высокой роли нашей страны, и удостоены ордена за заслуги перед Отечеством 3-й степени. Еще раз поздравляю всех вас с праздником, дорогие друзья, а наших космонавтов с высокими наградами. Давайте приступим к самой церемонии. Указом президента Российской Федерации за мужество и героизм, проявленные при осуществлении длительного космического полета на Международной космической станции, звание Героя Российской Федерации и почетное звание летчик-космонавт Российской Федерации присвоено Прокопьеву Сергею Валерьевичу, космонавту-испытателю Центра подготовки космонавтов имени Гагарина. Уважаемый Владимир Владимирович, дорогие коллеги, коллектив космодрома «Восточный», благодарю за высочайшую оценку не только моей деятельности, но и деятельности сотен коллективов, тысяч людей, которые задействованы в обеспечении пилотируемых полетов. И посвящая эту награду моей семье, супруге, друзьям и наставникам, хочу сказать, что достижения советской и российской космонавтики всегда являлись предметом гордости нашего народа. Космонавты всегда стремятся поддерживать уровень той планки, которая была заложена еще нашими предками и предшественниками.
И мы хотим, чтобы наш народ и наша страна и в дальнейшем гордились нашей космической отраслью. Хочу поблагодарить Центр подготовки космонавтов, место, где работают уникальные специалисты, поблагодарить Центр управления полетами, Центр эксплуатации наземных комплексов, всех конструкторов и инженеров, которые задействованы в создании космической техники, всех тех, благодаря которым знамя отечественной космонавтики всегда поддерживается на самом высочайшем мировом уровне. И в заключение хочу сказать, что я горд находиться на острие пилотируемой программы Российской Федерации и готов отдать все свои силы на этом пути. Всех с праздником и служу России. За большой вклад в развитие пилотируемой космонавтики и мужество, проявленное при осуществлении длительного космического полета на Международной космической станции, орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени награждены Скворцов Александр Александрович, инструктор-космонавт-испытатель Центра подготовки космонавтов имени Гагарина. Добрый день, дорогие друзья. Хочу поздравить вас также с праздником и сказать огромное спасибо за ту оценку нашего труда. И я полностью поддерживаю слова Сергея Валерьевича Прокопьева. Но я хочу выполнить одну почетную миссию. Каждый экипаж имеет перед своим полетом имеет возможность взять в космос что-то дорогое и ценное для него. Наш экипаж взял с собой знамя Победы. Сегодня День космонавтики, совсем скоро будет День Победы. Это знамя летало с нами полгода и в дальнейшем успешно вернулось на Землю. Мы встречали День Победы вместе с этим знаменем, отдавая дань уважения, которую заслужили наши прадеды, деды и отцы, борясь с немецко-фашистскими захватчиками, с фашизмом. И на этом знамени есть печать, что действительно оно было на Международной космической станции. Есть фотография, подтверждающая это. И позвольте попросить вашего разрешения, Владимир Владимирович, выполнить пожелания нашего руководства Роскосмоса, отряда космонавтов, всех тех, кто причастен к космической деятельности, и попросить вас передать это знамя командующему специальной войсковой операции, которая сейчас происходит, и пожелать всем тем, кто сейчас в ней участвует, при выполнении тех специальных задач, чтобы слово «Победа» звучало как можно чаще при выполнении их деятельности. Позвольте, я сейчас возьму это с собой, Владимир Владимирович, а после окончания награждения я передам это. Спасибо. Скрипочка Олег Иванович, ведущий специалист Центра подготовки космонавтов имени Гагарина.